Не трогать. не трогать меня! Но вы видите, что получается? Вы видите, что вы отключаете без нашего ведома. В результате получается, что Но, все на да, нас жалуются. Сейчас И я вы... начальство едет ко мне. Пожалуйста, удостоверение свое предъявите. Электрик Киев Энерго, пожалуйста, а, предъявите электрик, удостоверение. Киев, Энерго, да пожалуйста, предъявите. Пожалуйста, предъявите удостоверение. Электрик Киев Энерго. Вы сейчас этим своим демаршем сделаете так, что у нас спокойно, света не будет. Спокойно, спокойно, все будет. Да, все может будет через скандал. Будет через время, на там главное, пока что. А у вас есть нарядное отключение? Можете мне дать копию? Да уйдет, Пожалуйста, удостоверение свое покажите. Дайте мне копию наряда, покажите свое удостоверение. А к вам я не имел никаких вопросов. И не надо руки распускать. Тут... Ты об этом очень пожалеешь. Да, да. Да. да? Я на работе. Я тоже на работе. Я на работе. Руки не распускайте. Руки не распускать. Он при исполнении служебных обязанностей. Я тоже. Вот а нет. Руки, руки. Еще один взмах в мою сторону, я буду обороняться. Так, я могу сделать больно. Уходите быстро. Пойдите, Ваше удостоверение, пожалуйста. Пожалуйста, Пойдите ваше удостоверение. Что за руки? Я не... что? что? Руки? Уйди. Руки. Поухаживай за матерью. Больной матерью, которой что делал? Уйди поухаживай. Удостоверение. Худец, удостоверение. Да. Ваше удостоверение. Я вас прошу показать ваше удостоверение. Вы обесточили квартиру. Электрик Киев Энерго. Пожалуйста, предъявите ваше удостоверение. Я не буду трогать, знаешь, что мне не надо? Зараза все помрает. Ваше удостоверение. Уйди отсюда. Ваше удостоверение. Ты что? Что сделала? Ваше удостоверение. Ваше удостоверение. Ваше удостоверение. Ваше удостоверение. Ваше удостоверение. Ваше удостоверение. Удостоверение. Удостоверение ваше. Ваше удостоверение. Ваше удостоверение! Выключите, пожалуйста, камеру. Будете на работе, будете надо. Пока вы босиком, в тапочках, бертанул, бегаете здесь. Ваше удостоверение! Людей спросите еще удостоверение. Предъявите ваше удостоверение!